Боже мой. Офигеть. Прямо передо мной. О. Есть у него шансы получить домашний арест? Я пишу письма. Ты, блядь, совсем охамел, что ли? Ты больной, что ли? Мы никогда не встретимся. Ну, давай.
Ну чё, куда я лезу, блядь? Через 100 метрів. Скористайтесь лівою смугою для повороту ліворуч на площу. Мы с Ильей выходили вечером из дома на площадке между вторым и третьим этажом. У него... Ой, блядь. Блядь, долбоёб, а? И я танцую один, танцую один. Куда ж ты, сука? Мне очень понравился, я прям всю ебать ебанул вчера. Чебата вкусная, да, я сразу ее тоже съел. Потому что смысла ее даже до утра нету оставлять. Что такое чабата? Крой кабачковый. Ебать, ебать. Что там было? Что там было? Ух ты, блядь. Нихуя там фашистка, блядь. Машин повезло вовремя Максиму уже оказаться Владимиру, что повезет в игре или нет. Скоро узнаем. Вова, доброе утро тебе.